Когда я слышал образное выражение «гроб с музыкой», я и не думал, что найду его в реальной жизни. А оно вот как вышло. И вот он. Это радиола высшего класса Estonia-4, выпускавшаяся таллинским радиозаводом Punane Red с 1966 года. Она состоит из двух отдельных блоков, согласно инструкции, именующимися как собственно радиола и акустический агрегат. В какой-то мере данную радиолу можно назвать трансформером, поскольку ее блоки можно было собирать в разной последовательности и на расстоянии до 4 метров друг от друга. Эта радиола так называемая юбилейная, выпущенная к 50-й годовщине Великой Октябрьской социалистической революции в 1967 году. От обычных ее отличает лишь небольшая памятная надпись на передней панели проигрывателя, посвященная этому событию. Радиоприемник способен принимать 8 диапазонов волн, имеет внутреннюю поворотную магнитную антенну, а если ее недостаточно, то при повороте ручки ей управляющей в любое крайнее положение она отключается и вместо нее подключается наружная антенна. Шкала с длинными и короткими волнами имеет красноватый оттенок, все остальные диапазоны желтые. Для УКВ имеется отдельная встроенная в корпус антенна и отдельная от других волн стрелка. Кстати говоря, очень часто люди не понимают, зачем нужен в старых радиоприемниках вот этот вот зеленый оптический индикатор и воспринимают его как некий красивый декоративный элемент. Однако у него есть вполне определенная функция. Когда вы ручкой радиоприемника настраиваетесь на нужную станцию, вы слышите довольно громкое шипение, но в приемниках, имеющих такой индикатор, звук можно полностью отключить и настраиваться по этому индикатору. Как только его зеленые лепестки максимально расширятся, то значит вы настроились на нужную станцию, можно прибавить звук и наслаждаться радиопередачей. Пел Джеймс Браун. Мы выполняли заявки Никоса из Ташкента. Вы слушаете «Голос Америки» из Вашингтона. У микрофона Лиза Архипова. В эфире танцевальная программа. Усилитель радиолы воспроизводит диапазон частот от 60 до 15 тысяч Гц с максимальной мощностью 9 Вт. Имеет раздельную плавную регулировку по низким и высоким частотам. Одновременно при повороте регуляторов красный угольник на шкале показывает усиление или ослабление частот. Помимо этого имеется четырехступенчатый эквалайзер с фиксированными настройками под речь, симфонию, джаз и бас. На мой взгляд, отрабатывают они свою функцию вполне достойно. Теперь о минусах. Лично мне кажется неудобным включение проигрывателя. Для этого необходимо нажать одновременно две клавиши УКВ и КВ-25. Переключить с проигрывателя на УКВ диапазон опять же проблематично. Приходится сначала нажать клавишу любого другого диапазона, а потом опять УКВ. А это лишнее телодвижение. Проигрыватель выдвижного типа прячется в нише. Для использования его необходимо вытянуть за ручки, сделанные практически одинаковыми и цветом, и формой под кнопки эквалайзера. Для уменьшения попадания пыли в него служит защитное стекло, вернее оргстекло. Поначалу мне казалось, что пользоваться будет неудобно, однако все расстояния оказались просчитаны хорошо и даже большие пластинки удобно укладывать на диск. Сам же проигрыватель второго класса, довольно редкой разновидности, у которой ось не на диске, а зафиксированная в самом столе ЭПУ. Имеет три скорости вращения 33, 45 и 78. На стойке Тонарма находится щетка для протирки пластинок, одновременно являющаяся переходником для пластинок с большим отверстием. Имеется микролифт, который должен плавно опускать иглу на пластинку, и автостоп по окончанию записи. Самый большой минус – это игла
ГЗК-58, в народе лодочка, обладающая вместе с тонармом большим весом, пластинки пилит в буквальном смысле. Правда, в конце 1967 года ЭПУ сменили на более современное, с поворачивающейся иглой, обладающее меньшим весом, но существенно эту ситуацию не улучшило. Старики для всех обуза, всем охота, жизнь одним. Поженились, отделились, а питаться ходят к ним. Перестроил кум Алешка на баян свою гармошку. Теперь стало у Алешки ни баяна, ни гармошки. Несмотря на сложность радиолы, она оказалась довольно надежной. Невзирая на кучу всяких тросиков и ниточек, радиоламп в ней только 12 штук, активно нагревающих корпус и все вокруг. За что, кстати, сказал бы спасибо мой кот, облюбовавший ее как лучшее спальное место. По звучанию, как по мне, она очень даже неплоха. Радио на ней слушаю регулярно. Только две вещи меня в ней не устраивают. Это габариты и проигрыватель. Хорошие пластинки портить им жалко. Эта радиола была найдена год назад. Восстановлена в декабре. Довольно долго пришлось искать утраченные элементы и облезшую выгоревшую шкалу. Проигрыватель умер еще когда-то в прошлом веке, да и тогда уже работал на пластилине и нитках, державших выпадавшую головку, пока не сдох окончательно. Завод же, выпускавший по-настоящему хорошую аппаратуру, не пережил развала СССР и был ликвидирован в 1993 году. Байдена. Итак, в моменте после